Итак, конкурс вечерних платьев завершен. Но и он не определил победительницу. Поэтому я назначаю дополнительный конкурс. Дефиле в купальниках. Виталик, такой конкурс уже был. Ну и все. Я с первого раза ничего не понял. Идите, готовьтесь. Виталик! Кто вы такие? Со, вам от меня надо. Виталик, вспоминай же, я твой папа. Это Петрович из гаража. А это участковый. Сегодня футбол, и мы решили взять тебя на стадион. Сядем фан-сектор. Покричим. <свят> так який футбол? У меня сейчас э, дефили в купальниках. Не, <свят> Виталик, сегодня Лига Чемпионов. Динамо играет. Динамо. Так здесь другое дело. Так и футбол раз в году. А дефиле в купальниках я и завтра футбол! <свят> Yeah! <реш> О, вот <так. реш> Класс. Виталик, мы, наверное, умоемся. <реш> Виталик, зачем ты нас так разукрасил? Да Та ну, как ты зачем? Чтобы не узнали. <реш> <реш> Или вы голыми на поле выбегать не собираетесь? Ладно. Ладно, идите умывайтесь. В такой праздник болельщикам испортили. <реш> так, я сразу предупреждаю, что если на трибуны мне прилетит мяч, то я его отдать не собираюсь, ясно? Виталик, а зачем ты взял с собой эти бутылки? Ну, <решко> это чтобы попить. Это вот. <решко> Все в очереди в туалетной стоять. Дядя, мяч подайте. А ну давай сейчас чисто на технику пробью. Дядя, футбол дело для молодых. Су. Ты коноплянку вообще знаешь? Це я ее тренировал вместе с Сибирь Да ладно. Так мы же сыграем 4 на 4. Не пацанво. У нас нема времени. Мы сейчас идем на стадион. Будем на поле голыми выбегать. Все-таки не хотите, да? Ладно. Просто подивимся. Туда. Все понятно. Дяди испугались. Слабо все. Ладно. Играем. Так ну что играем-то? На деньги не смысла, потому что у вас здесь днема. Предлагаю на позорняк. Кто проиграл, становится в стеночку, а победитель пробивает по задницам мячом. Виталик, ну мы же на стадион собрались. Музык, ты что, испугался? Виталик, называй меня папой. Музык, сейчас не время разбираться. Снимаем штаны. Ну, чтобы не попутаться до своей. Бабушка, вы не видели мяч? Нету тут никаких мячиков. Творец Седова! Какая Бренина? Ты, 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 шо, ты, бе беременна? Да -а -а. не, просто нефиг тут всяким во дворе гулять. Опа! А -а -а -а. <связывая> Короче, так. Дед, вставай на дырку. Будешь сварить ариматалом милиция в защите. Электросокер есть. Да сутка, сутка. Яйца и музык в нападении. Только в распасовочке сам не гоняй. Комар. <реш> Значит так, скоропеты. Играем по правилам. По ногам не быть, а то буду быть по ногам. куда и сюда. Пасуй сюда, Навесь, я навесиком лупану через цепь. Здесь, <режит> здесь, сколько можно сдать живот. <Тьмы. режит> все уже... Тяни. Ну, все, давай! Кто так бьет, дед? с мечом не как с к тюлечке. полетела куда надо. Виталик, ты в порядке? Я вспомнил. Наконец-то. Мы на футбол опоздали. Стрефной. Я заработал, я пробью. 4,5… вам повторяю. Да, мяч нос, но ну, зеркало это не мы. Ребятки, вы попали на тысячу долларов. Ну так потому что не надо парковаться, где попал. Да, что Ой, а вы почему паркуетесь не в положенном месте, а? Проблем захотели. А? Чего? Вы знаете, с кем вы разговариваете? Один звонок, и эту вашу детскую площадочку с землей сравняют. Ладно, ну, давайте завязывать, Было нам все же ты Да? Отсюда мы нас с билетами. Який сектор? Правый? Ребят, вы из правого сектора? Извините, я все сделаю. Футбол. Класс. Ну так бы и сразу. Бачили, как я Давай, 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 давай. Нужно размяться перед матчем. О, ты на, на, лучше вот это в алкотестер. Дун, дун, дун. Я же бачу, ты размялась, как следует. А что, нельзя? Господи, алкотестер тестер зламала. Що ти п'єш, Артут? Сувоп сюзи, ну дай-то сюда. Сейчас старий тайм собрались. Віталік, ми півка для ривка. Бегать будем быстрее. Я вот себе вы бегаете. Ни одного гола забыть не можете. Я думал, все мы одна команда. Все мы сейчас выйдем и покажем, как надо играть в футбол. Чтобы нас зауважали. Виталик, мы тебя не подведем. Вот сейчас выйдем и покажем наш уровень. Да? Да! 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 Ну ты где ты дырка? Что не мог в падении споймать? Я уже не в том возрасте, чтобы прыгать за мечом. Так да, конечно. А если бы там стояла бутылка пива, сиганул бы. Подождите, я вспомнил. Я с до был главным тренером Динамо. Сейчас, давай. Короче, передай смерть с правого фланга, не ливай. Потом опять направай, потом на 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 опять на ливай, потом на меня, потом на тебя, потом на меня опять. Виталик, а давай как играли. Можно и то. Вы только мне мяч дайте, а я за одного удара в девяточку кладу. Вот. <звук> <звук> Вот с этим бы игроком я бы футболка бы обменялся. Слышь, может, дорисуешь нам пару голов? Ну, Нет, так будет нечестно. Может, мы все-таки поборем коррупцию? Надежда, только на таких, как ты. А за два морозных? Ладно. это были наши ворота. Да? Ну, перепутав трошки. Все, Евгеньевна, теперь буду знакомиться только в этой футболке. Ну, чтобы сразу бачили, как меня звуть и сколько мне роков. Ну ты тогда спереди напиши Рубенчик, чтобы все знали, кто твой спонсор. Так только не сильно там бейте. Ой! Мне еще укол недавно сделали. О! Вы там бейте полегче, я все-таки милиционер. <свистит> а, а, где Виталий? <свистит> да ну да, я разлучил чисто на технику. <свистит> <свистит> Не успели на стадион, ты хоть по телевизору футбол подымемся. Ну за-за все не попустило. Спасибо, мы постоим. Ой, ну все вы обижаетесь? Надо было, как я, сковородку в сорты подкладывать. В чем причина поражения вашей команды? Значит так. Во-первых, поле было мокрое. Во-вторых, погода была плохая. В-третьих, на переезде панду поездом сбила. Короче, все было против нас. Виталик, ну, ты хоть что-нибудь вспомнил? Вспомни. Некую конопленку я не тренировал. Я тренировал Ярмулинка. Ого, ты вы кто-то на поле голый выбился На его месте должны были быть мы. Да все, уже нема В отношениях с девушкой, как на футбольном поле. Надо выкладываться на все сто иначе тебя очень быстро могут заменить.